Здравствуйте! И вот завершается 2025 год, и в этом году мы отправляем последний станок в город Магадан. Двигатель 2,2 киловатта, станок компактный, маленький, надежный. Если вам нужно такие станочки, пожалуйста, заказывайте, мы вам их изготовим и доставим в любой город России. А в завершении 2025 года желаю вам, чтобы у вас было все хорошо, чтобы ваше производство работало на ура. Звоните, заказывайте, пишите. Закажите сегодня зачистной станок от Электро. Быстрая очистка труб, арматуры и профиля от ржавчины, грязи, окалины. Доставка по России. Сделайте свой цех современным, а рабочие процессы – человечными. Позвоните нам сейчас.